Потому что я напугался. Потому что всегда легче быть культурным, выдержанным, камильфо. Чтобы все было в пределах правил. И благочинно. Но то, что ты называешь благочинным, и то, что Бог называет благочинным, может быть, это совсем разные вещи. Потому что то, что ты называешь богатым, и то, что Бог называет богатым, разные вещи. И то, что мы называем высоким, Бог называет низким. То, что мы называем низким, Бог называет высоким. То, что мы называем великим, Бог называет маленьким, ничтожным. Он говорит, ты говоришь, я богат. Да ты нищеброд. Ты говоришь, я разбогат. Да ты голодьба. Срамота твоей наготы видна. Почему? Потому что ты снял с себя бесплатные одежды праведности и ходишь в своих делах. А я вижу, что никакими делами ты это не прикроешь. А тебе нужно было верить. Кто понимает? Тебе нужно было доверять Божьей. Тебе нужно было продолжать жить в той любви, которую ты пережил тогда, когда родился свыше. Когда ты получил эту праведную одежду. Когда ты получил эту радость. И вот вместо радости он говорит, ты несчастен. Ты жалок. И люди такие, знаете, академических церквях, где все, колонны, уже здания есть, все есть, ашеры лучшие, все хорошо, аппаратура лучшая, все, так сказать, в пределах норм. Ничего не может произойти такого, чтобы нас смутило. Если к нам придет прокурор, покаяться. Ибо мы не соблазним никого. Потому что камень соблазна и преткновения, он за порогом церкви стучит в дверь.